Эх, вот такая вот Blue Yeti AC70, ребят. Это пауэр-станция для тех, кому полегче немножко, литий железофосфатная, с режимом UPS, конечно же, и 768 ватт-часов. Да, это не киловатт, но и вес ее не такой большой. Удобно, удобно, и стоит она относительно недорого. Что это за станция Blue Yeti AC70? Разбираем в сегодняшнем обзоре на канале Технозон. Поехали. Итак, смотрим. Blue Yeti AC70, портативная станция 1000 Вт, 768 Вт-часов, 522 евро на текущий момент, при этом включены уже налоги. У нас, ну не сразу, видите, 90-50 Вт турбозарядка, 45 минут до 80%, 500 Вт у нас возможна зарядка от солнечных батарей, полная зарядка за 2 часа. Литий железофосфатная батарея до 3000 зарядов, до 80% деградации. И есть у нас даже господи, как его, Blue Yeti App, это приложение. А теперь давайте по порядку посмотрим, что они тут нам предлагают. Что хорошего именно в такой доставке, в такой покупке на этом сайте. Ссылку, кстати, разместил в описании под видео. На европейском сайте заказываем, вообще не вопрос. И для Германии отдельно я тоже ссылку положил, разместил. Короче, давайте дальше по порядочку. 2000 Вт подъемная мощность. Это значит, что у нас, ну, допустим, где-то пиковая у вас она киловатт. Прибор, например, 500 Вт, а у него пиковая надо 1,8 киловатта, чтобы стартануть какой-то двигатель. Он это выдержит. Он это выдержит. У него есть UPS, 5 лет гарантии, меньше 50 дБ у нас шум. И да, вот 768 Вт-часов вроде немного, но она портативная. Ее взял за ручку и понес. Это удобно. Теперь 45 минут, литий железофосфатная батарея, это мы уже поняли. Ну, смотрите, как они показывают и для дома, и для кемпинга. Блендер 500 Вт по 1,2 часа, ну кто будет 500 1,2 часа его крутить, непонятно. Я вам скажу так, что как рассчитать. 768 Вт, например, ваш котел газовый ест там 60 Вт, вот приблизительно, да. Мы берем 768, делим на 60, приблизительно очень, это на 12 на 12 часов одного котла. Если у вас еще есть холодильник, допустим 100 ваттный, то это уже будет 160 Вт. Да, и мы, получается, 768 делим на 160 и получаем 4,8 часа. Вот таким вот образом вы должны суммировать все, что вы подключаете, но обычно пауэрстанция все это показывает. По поводу батареи. Вы сейчас видите вставочку. Заряжается от солнечных батарей, не вопрос. Любые солнечные батареи через XT60 покупайте, до 500 Вт спокойно вытягивает. Ну, у нас сейчас уже такое холодно, не совсем эффективно. На 200-ваттной солнечной батарее монокристалле 104 Вт спокойно она забирала. Также автомобильная зарядка. Я тоже вам сейчас показываю, что она берет от автомобильной зарядки от 12-вольтовой, 12 вольт 10 ампер, она берет 94-96 Вт без проблем, вообще без проблем. И быстрая зарядка 950 Вт. Вы точно так же, вы сейчас видите вставку, как он заряжает 950 Вт. То есть то, что они показывают вот на сайте, пожалуйста, спокойно работает. Спокойно все это работает. Есть три варианта. Есть 806 Вт-часов, 768, это просто самая маленькая, и 2 киловаттная. Кстати, 2-киловаттная очень выгодно, сейчас тоже посмотрю. По поводу UPS. Вот здесь вот есть упоминание про UPS. Вот он, видите, 20 миллисекундный. Я вам скажу так. Нужно подключать все через UPS. Все через UPS, потому что, например, те же самые котлы отопления горят, если, допустим, выключили, включили. Он же служит еще и как источник, не только источник резервного питания, он же служит еще и как выравниватель. При этом он постоянно батарею не заряжает. Он пропускает через специальную цепь мимо. Это если батарея разряжена, он зарядит батареи, будет питать, а потом еще и пропустит мимо, а батарея будет стоять на резерв. Вы сейчас видите опять же вставку, мы делаем специальные тесты, как телевизор работает, мы выключаем, включаем, и никакой реакции телевизора, он не гаснет, не мерцает, ничего, все идеально работает. Все идеально, и UPS и подходит и для холодильников, для котлов, для телевизоров, для компьютеров, для вообще всех вариантов работы.
Видите, его позиционируют для кемпинга, но мы-то в Украине, в принципе, знаем, для чего мы используем. Мы для резервного питания. Ноутбуки, быстрая зарядка, очень хорошо. Мы обязательно проверим сейчас Type-C, что он поддерживает, и проверим Type-A. По Type-A сразу скажу, что хотелось бы больше, потому что по Type-A это вообще обыкновенная зарядка 5 вольт, 2,4 ампера, 12-ваттная. И вот она, AC 70, конечно же, с правильной синусоидой. Ребят, это очень важный момент. Давайте ключевые особенности включим. Это очень важный момент, что это правильная синусоида. Ну и цена 522 евро, это в принципе очень даже неплохая цена, с учетом того, что вы не платите за доставку, но вы платите за мобильность, и очень удобно, очень удобно. Давайте, пошлите коротко потестируем, а потом уже сделаем выводы. Ну что, посмотрим, что на ней есть. А я вам сразу говорю, две свинки Pepe розетки. У нас, видите, 230 вольт, 1000 ватт. Хотя у нее есть режим повышения мощности. 12 вольт, 10 ампер автомобилочка. Вот такой DCPV input для автомобиля, либо для солнечной батареи. И у нас, видите, есть 100 ватт, 2 Type-C-шечки, 2 Type-A-шечки по 12 ватт. DC-шечка. Видите, у нас как... А знаете, как включается красиво? Смотрите, сейчас я выключу. Смотрите, как включается. Опа! Красота какая, да? То есть информативный дисплей, он сейчас в режиме эко, 60%. Это входящая мощность, вот входящая вверху, это исходящая. Сбоку у нас есть вот входящий для зарядки и есть даже у нас для заземления. Больше на станции ничего ни с какой стороны нет. Просто вот она. И сишечка, она имеет небольшой вес относительно. В комплекте у нас шло вот все, что у нас идет в комплекте. У нас идет вот такой вот кабель зарядки. У нас идет кабель зарядки для автомобиля и кабель для подключения солнечных панелей через XT60. Также у нас есть вот такой вот отдельный винт. Это винт для подключения заземления. То есть вот сюда закинули клемму и кинули на заземление. Очень удобная штука. То есть, кстати, не часто вижу пауэрстанции с заземлением, с учетом того, что она еще и литий-железофосфатная. Теперь смотрите, у нас есть приложение. У этой пауэрстанции есть приложение, которое работает через Bluetooth. Вот у нас AC. Ну, давайте мы сейчас подключимся к ней, переподключимся. AC70, 60% зарядка. То есть я могу, смотрите, включать и выключать различные блоки, которые у меня есть. Ну, вот мы берем, выключаем. И так же самое оно отображается у нас в приложении. Смотрите, я включаю здесь. Приложение включилось, включил DC, в приложении тоже включилось. И видим потребление, здесь будет потребление, здесь будет у нас приход, скажем так. Теперь давайте посмотрим по Type-C, какие стандарты зарядки поддерживаются. Давайте по Type-A сначала, я сразу вам скажу. По Type-A у нас нет ни быстрой зарядки, ни Quick Charge, ни Power Delivery, ничего. То есть 5 вольт, 2,4 ампера. По сути это у нас 12 ватт. 12 ватт пустые зарядки. По Type-C, давайте, это я в аут всунул сейчас. Мы видим, что у нас есть Power Delivery 100 ватт. У нас самое интересное, что при наличии 20 вольт на Power Delivery мы видим наличие всего лишь 12 вольт на Quick Charge. Quick Charge 2, Quick Charge 3 поддерживает Samsung HFC, Samsung простой, при этом Samsung простой 5 вольт 2 ампера и Samsung HFC 12 вольт, FCP у нас 12 вольт и SCP 20 ватт. То есть нормальный такой себе набор быстрой зарядки. Давайте Power Delivery триггер включим и проверим максимально возможную нагрузку данными устройствами. То есть он должен 100 ватт у нас показывать. Сейчас мы отключим это все. Мы сразу на нагрузку как дали, там сумасшедшую. Так, включаем 20 вольт. 20 вольт у нас 35 ампер. А хочется, знаете что? Показать сразу вам, как в приложении это все будет выглядеть. Давайте таким вот образом сделаем. Блюете. Будем сравнивать показания. Так, 38 ватт. Видно, да? Да. Ну все, ничего страшного. Все, давай добавляем 80, 90, 90, 101. Здесь 102, потому что здесь берет еще дополнительное питание сама нагрузка. 100 ватт он честно держит. Он честно держит 100 ватт. У нас включается охлаждение в пауэрстанции, достаточно тихо, и все нормально. По Type-C, по Type-A портам вопросов нет. Мы сейчас это откладываем и переходим к более тяжелому тесту. Объясню. Свинки Pepe.
они киловаттные. Тут уж у нас есть любимый Интерлюкс китайский с киловаттной нагрузкой. Не, ссылку не дам, это уникальная штука. Смотри, 1000 ватт. То есть он сейчас 1 киловатт берет что так, что так. То есть у нас есть показатель неплохой. Мы проверяем сейчас на защиту от перегрузки. Смотрите. Оп. Это хорошо. Вот это хорошо. Это значит, что BMS контроллер работает. То есть мы можем с вами обратно включить. Именно опять его. Все нормально сбросили. То есть здесь у нас есть еще увеличение мощности. Мы можем сейчас включить 2 киловатта, но он даст пиковую мощность и потом будет опускать. Смотрите, держим раз, пик дали. Все, он не сбросил, он дал пик, и оно будет работать. Это лучше видно, кстати, не на вот этой вот штуке, а на кофеварке. Кофеварка у нас в пиковой мощности может 1300 ватт кушать. Давай. Это у нас специальная такая штука. Вот она пошла у нас греться. Да, специально для тестов. Кофе мы на ней не пьем. Ждем. Смотрите, в чем разница. То есть у нас включен сейчас режим мощности. Она сейчас там проведет свои процедуры, нагреется. Смотрите, она нагрелась. Мы включаем воду горячую. И у нас, пожалуйста, она спокойненько берет, скажем так, греет нам, делает кофе. Ну, капсулу мы не поставили, поэтому везде разбрызгивает вода. То есть она спокойно это все дело вытягивает. В пике она до 1,3 киловатта спокойно вытягивает. Если я выключу збільшення потужности, то есть у нас увеличение потужности будет, я при включении мы увидим 1361, 1420. Это то, что для пика, возможно, для старта. И включается перегрузка. Это тоже очень хороший момент. То есть станция честная, станция с защитой. И на текущий момент давайте порассуждаем, для чего она может подойти. Для того, чтобы пережить блэкауты, для путешествий, для кемпингов, для дачи. Объясню. Дома я бы подключал через нее, допустим, газовый котел. Я бы подключал через нее любые котлы отопления. У нее есть пиковая мощность для того, чтобы запустить, допустим, те же самые насосы. Холодильник. Конечно же, в режиме UPS это роутеры, это, допустим, те же самые холодильники и газовые котлы в режиме UPS должны работать, чтобы не погорело оборудование. У нее правильная синусоида, это большой плюс. Это большой плюс. И, конечно же, компьютеры. Компьютеры, телевизоры и просто лампы освещения, допустим, диодные. То есть вот для этого эта станция отлично подходит. Да, здесь объем не киловатт, 768, ее вес. Ее вес, она легче. Ее можно взять, допустим, носить с собой, легче перевозить на дачу и тому подобное. Мы рекомендуем. Ссылки в описании под видео. А с вами был Бабл на канале Технозон. Пока.